Кашель и насморк к науке строги, двойки поставятся в классный журнал. Нашу планету облепят враги, и начинается жуть-карнавал. Кашель и насморк вопрос задают: что происходит в далеких краях? Люди, ослабшие, волосы рвут, шляпы не держатся на головах. Кашель и насморк, они непросты, действует слабо стандартный набор, и экономика прыгнет в кусты. Узкий для роста теперь коридор. Кашель и насморк, они непросты, действует слабо стандартный набор, и экономика прыгнет в кусты. Узкий для роста теперь коридор.